дослушайте молитву до конца и получите помощь от Богородицы, целительница. Она исцелит все ваши болезни. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Избранные от всех родов, Пресвятей Деве Богородице, явившийся инок да клироку болящу, вы же исцелите его от болезни лютые, похвальное приносим пение. Ты же всемилостивая владычице, яко имущая державу непобедимую, от всяких бед и скорбей и болезней слободины, зовущая ти, радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Архангел Гавриил, возвещая Пресвятой Деве Марии бессеменное зачатие от нея Сына Божия, рече, радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты в женах. Мы же грешные, глазу Архангелеву подражать и дерзающе, с верою и любовью, благоговением вопиемти, пение сицевая. Радуйся от начала веков во главу нашего спасения предизбранная. Радуйся многообразне от пророков предвозвещенная. Радуйся, невесто неневестная, зачинившая сына от Духа Святаго. Радуйся, мати, в Рождестве и по Рождестве прибывшая Деву. Радуйся, одевающего светом, яко ризою, пеленами повившаяся. Радуйся, млеком питавшая горнее и дольнее благодатью своего питающего. Радуйся, на руку твою носившая вседержителя. Радуйся, о промыслителе всей твари попечение имевшая. Радуйся, паче всех сына твоего возлюбившего. Радуйся, паче всех от него превознесенная. Радуйся, честнейшая и славнейшая без сравнения всех небесных сил. Радуйся, превыше всякого создания. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Видящая Пресвятая Владычица, усердие и благоговение клирика Викентия, на всяк день преклоняющего колено перед честным твоим образом и архангельское приветствие тебе приносящего, прияла еси таковое его благоугождение и даровала ему в дни болезни внезапное и дивное отодра восстание. Тем же и мы преклоняем колено душ и телес наших перед сельбоносным твоим образом. Госпоже наша Богородице, и поминающее чудное явление твою клирику болящему, вопием сыну твоему и Богу нашему. Аллилуйя! Разумев чудесное исцеление от тяжкого недуга, клирик Викентий восста с убогого ложа своего, иди в церковь, и тамо письмами хвалебными прославитя целительницу всех болящих, прими убо и нас, Мати Божия, сие благохваление. Радуйся от врат смертных, неисцельно болящих, к жизни возвращающая. Радуйся сострадание к страждущим, преисполненная. Радуйся пораженных различными недуги, чудесно исцеляющая. Радуйся в христианских добродетелях, преуспейте нам, помогающая.
радуйся любовью к Богу и ближним нас, воодушевляющая. Радуйся от растлевающих душу и тело соблазнов мира, сего сохраняющая. Радуйся скорби, услышательница, усердно тебе молящихся. Радуйся, источающий великие милости и щедроты любящим тя. Радуйся, уповающим на тя, все потребное в животе сем, дарующая. Радуйся, ублажающих тя, грозный час смерти не оставляющая. Радуйся, почитающих тя, жизни вечная, сподобляющая. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Силою, данною от тебе, госпоже, царице и владычице, святая икона твоя источает неоскудно исцеление страждущим от недуг многоразличных, с несомненною верою к ней притекающим, Богу же вопиющим. Аллилуйя! Имущи премногую любовь к роду христианскому и матерняням попечение, всем просящим у тебя помощи и заступления, всякое благое прошение скоро исполняешь и. Всего ради всемощней заступницы и скорой помощницы нашей приносим похвалы сия. Радуйся скорбящих утешением, радуйся безнадежных надежду, радуйся труждающих помощь и укрепление, радуйся нищих одеяние, радуйся алчущих питательнице, радуйся обидимых и гонимых заступнице, радуйся обидящих устрашительнице, радуйся в христианской вере наставнице, радуйся взыскание погибших, радуйся, споручнице спасения грешных. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Свет небесный, озари храмину болящего клирика, егда пристала еси, преблагая владычице, даровати ему исцеление от лютого недуга. О, Пресвятая Госпоже Богородице, просвети помраченное многими грехами души наша и подашь исцеление болезнующим телесем нашим. Да, прославляя Твои милости, вопием радостно Богу. Аллилуйя! Видяще Тя, Владычицу Богородицу, перед огненно-зрачным престолом Пресвятая Троицы стоящие, и за христиан молящуюся, небесные силы и все святые от века Богу угодившего, немолчным словословием ублажают тя. Мы же грешние на земле, любовью к тебе подвязаемы, дерзаем вопить тебе сице. Радуйся, матернею любовью, весь мир христианский объемлющая. Радуйся молитвами твоими к Сыну твоему и Богу нас спасающая. Радуйся, изрядная, с поборницы ведущим брань противу искушений мирских и душевредных. Радуйся, наставнице целомудрия и воздержания. Радуйся всех, прибегающих под кров твой, приемлющая. Радуйся от всякие злобы и вражды, миром и любовью ограждающая. Радуйся подвижников благочестия,
горнему Иерусалиму путеводительнице. Радуйся души пагубных ересей и расколов искоренительнице. Радуйся скорая в бедах и печалях утешительнице. Радуйся всех верных, благая заступнице. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Проповедует святая православная церковь множество чудес твоих и великие твои милости, преблагая владычице, яко грады и веси ограждающие, обители иноческие и жилища благочестивых защищающие, обидимых заступающие, и вся благая и души полезная, ниспосылающая, всем прославляющим тя и поющая Сыну Твоему. Аллилуйя! Светло красуется Госпоже Богородице, чудотворная Твоя икона, именуемая Целительница, прогоняющий от всех верных тьму искушений и напасти, и обильно исцеление источающих, всего ради во умилении зовем Ти. Радуйся от неисцельных болезней, скорое исцеление подающая. Радуйся от всяких бед и скорбей, избавляющая. Радуйся, греховные страсти, укрощающая. Радуйся, колеблющихся в вере православной, укрепляющая. Радуйся, утешение благодатное, в сердца боголюбивые, изливающая. Радуйся, надежда небесных благ, верных души услаждающая. Радуйся в добрых делах, преуспевати нам, помогающая. Радуйся от видимых и невидимых враг нас, защищающая. Радуйся благодатью Твоею, падших восставляющая. Радуйся, страх Божий, в сердца наши вселяющая. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Хотящие явите милосердие Твое неизреченное, даровала еси нам, преблагая Богородица Деву, чудотворную икону Твою, именуемая Целительница, да все, притекающие к ней с верою, от болезней освобождаются и всякого утешения сподобляются. Сего ради вопием Тебе, Богу. Аллилуйя! Дивное и преславно дела Твои, пренепорочная Владычице, всем Бо, богатым и нищим, здравым и болящим, с прилежною молитвою к цельбоносней иконе Твоей притекающим, вся благая покоем жду потребе и в меру веры и любви подаеши, тем же и мы не имам Твоих благодеяний, но благодарственно прославляюще милости Твои глаголем тесице. Радуйся глухих слышание, радуйся слепых прозрение, радуйся немых глаголание, радуйся хромых хождение, радуйся прокаженных очищение, радуйся расслабленных укрепление, радуйся от злых и лукавых духов освобождение. Радуйся по Бозе наше прибежище и заступление. Радуйся от нужд, печали, бед, непреложное избавление.
радуйся пристрастие к тленному богатству, искореняющая. Радуйся искати богатство нетленное на небеси, научающая. Радуйся умном горные, вперивающая. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Странники и пришельцы в мире всем скорбнем и многомятежным суще, вечного небесного Отечества взыскуем, и тебе, всемощную Царицу, Преснодеву Богородицу, смиренно просим, путеводствуй нас по стезем спасительных заповедей Сына Твоего, Христа Бога нашего. Да избегните сетей невидимого врага, возможем невозбранно воспевать и Вседержителю Богу песнь. Аллилуйя! Весь мир христианский ублажает тя, пренепорочную Деву, гласы хвалебными, всем бо верным, наипаче же болящим, утешительно есть взирати на всечестную икону Твою, целительница именуемую. О причудная госпоже Богородице, прими наше умиленное богохваление таковая. Радуйся, радости наше, радуйся, доброто несказанная, радуйся, высоту добродетелей, радуйся, глубину смиренномудрия, радуйся, неистощимой источнице милости и щедрот, радуйся, благоуханней цвете девства и чистоты, радуйся, веры христианской утверждение, радуйся, нечестие обличение, радуйся горных сил похвалом, радуйся всех праведных славу, радуйся всех грешных упование, радуйся ненадеемых надеяние, радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Все упования на тя возлагаем, Мати Божия, и в скорбех, и болезней, ко святей иконе Твоей, с благоговением и верою притекаем, чающие от нее скорое утешение и исцеление получите. О, Пресвятая Царица Богородице, возри милостиво на нас, смиренных рабов Своих, и ускори исполните вся, еже на пользу нам и всей жизни, и в будущей, и да прославим Твое благоутробие, воспеваем Творцу Богу. Аллилуйя! Витие многовещевания не смогут достойно восхвалить и тя, пречистую Деву, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, бессемена родшую спаса душ наших. Мы же немощные есть, обаче любовью к Тебе побеждаемы, отверзаем недостойные уста свои на похвалы Тебе, сицевая. Радуйся, умы человеческими и ангельскими непостижимое тайно, радуйся чистотою ангелов превзошедшая, радуйся чудес Христовых начало, радуйся всех пророчеств исполнение, радуйся девство и Рождество в себе чудно сочетавшая, радуйся в обою непорочно и свято себе сохранившая, радуйся Мати Сына Божьего и Бога Вышнего,
Радуйся падшему человечеству, отвершая вход в царствие горнее. Радуйся, тихое пристанище, от бурь, плавающим по морю житейскому. Радуйся, Богом дарованное, отраду страждущим. Радуйся, сияющая благодатью и славою предивных знамений и чудес. Радуйся, приемлющая похваление людских словес. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Спасти хотя род человеческий от беззаконий и вечные муки, человеколюбец Господь, Тя, Матерь свою, даровав помощь, покров и защиту верующим в Него, прославляющее таковое Создателя нашего, безмерное милосердие о нас, грешных, благодарственным сердцем и усты вопием Ему. Аллилуйя! Стена еси необоримая, и заступление крепкое, Богородица Дево, всем с молитвою к Тебе прибегающим, тем же убо и нас недостойных, огради от лютых болезней и от всякого злаго обстояния, и подашь во всех делах благовременную помощь и укрепление взывающим Ти. Радуйся, заступница наша, и похвалом. Радуйся, хранительница наша, и утверждение. Радуйся, отрада наша, и дивное о нас попечение. Радуйся, известное прибежище наше во всех скорбных обстояниях. Радуйся, младенцы в воспитании. Радуйся, юных наставнице целомудрия. Радуйся, супругам любовь и согласие дарующая. Радуйся, благовейных старцев к мирной кончине жития приводящая. Радуйся, верных пастырей, святые церкви, укрепляющая и вразумляющая. Радуйся в иноческом образе, подвязающемся ходатайство вечного радования. Радуйся в мире благочестиво живущих, не оставляющая своим заступлением. Радуйся всем христианам, предивное вспоможение. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Пение и мольбы, всеумиление, ныне нам и приносимое перед цельбоносным Твоим образом, прими, Преснодева Богородице, и сподоби до конца жизни нашего единому Богу воспевати. Аллилуйя! Светозарнее сияет чудотворная Твоя икона, Мати Божия, источающим верные токи исцелений благодатных и наставляющих блуждающих во тьме грехов на светлый путь добродетели и спасения. Сего ради вопием Ти хвалебные песни таковые. Радуйся осенением Твоей иконы, силу вражию от всех прогоняющая. Радуйся всем прибегающим в скорбех, в нуждах и в болезнях, скорое утешение и исцеление подавающая. Радуйся чудо чудес, подигитрия владычице, на путь спасения наставляющая. Радуйся мирное устроение, обуреваемых напастьми дарующая. Радуйся чистотою Твоею, чистому житию нас научающая. Радуйся лукавых, гордых и гневливых людей, вразумляющая.
радуйся праву веру и страх Божий в нас вселяющая. Радуйся светом Христова учения, тьму неверия прогоняющая. Радуйся смущение помышлений сумнительных удаляющая. Радуйся всех духовных даров, щедрая подательнице. Радуйся благочестия наставнице. Радуйся мира ходатайце. Радуйся благодатная целительница душ и телес наших. Благодатью и щедротами твоими, премилосердная владычица, не оставляющий христиан православных, дарующий скорбящим утешение, обидимым заступление, болящим исцеление и всем сущим в бедах многоразличных избавления, всего ради прославляющие тя, благодарственное вопием Богу, аллилуйя. Поющие твои неизреченные милости и чудеса, являемое нам недостойным, преклоняем колено пред целебоносным твоим образом, Богородице Преснодеву, и молим тебя усердно, подашь нам мир, тишину и благую христианскую кончину, и не остави без твоей помощи и заступления во втором пришествии Сына Твоего и Бога нашего, всех приносящих Ти со умилением сия похвалы. Радуйся в унынии и в отчаянии впадших надежду спасения укрепляющая. Радуйся, узы греховные разрешающая. Радуйся, праведных на нас гнев Божий, на милость предлагающая. Радуйся, земное житие наше, добре устрояющая. Радуйся, от опасных обстояний нас избавляющая. Радуйся, в час кончины всем верным скорая помощнице. Радуйся, чтущих тя на мытарствах воздушных заступающая. Радуйся, любовь к тебе имущим, врата райские отверзающая. Радуйся, прославляющих тя вечного блаженства в Царстве Небесном сподобляющая. Радуйся, не чтущих тя перед всеми посрамляющая. Радуйся, державная скоропомощница наша в дни тяжких испытаний. Радуйся, яко в дни светлые нам сорадуюши. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. О, вспетая Мати, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, милостиво прими сие малое моление наше, избави нас от всякой напасти, болезни и внезапной смерти, и сподоби нас наследниками быть Царствия Небесного, и со всеми святыми воспевать и Сыну Твоему, и Богу нашему. Аллилуйя! О всепетая Мати, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, милостиво прими сие малое моленное пение наше, избави нас от всякие напасти, болезни и внезапной смерти, и сподоби нас наследниками быти Царствия Небесного, и со всеми святыми воспевати Сыну Твоему и Богу нашему. Аллилуйя! Архангел Гавриил, возвещая Пресвятой Деве Марии бессеменное зачатие,
от Сына Божия речем, радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты в женах, мы же грешнее гласу архангелову подражати дерзающе, с верою, любовью и благоговением вопием, пение сицевая. Радуйся от начала веков во главу нашего спасения предызбранная. Радуйся многообразнее пророков предвозвещенная. Радуйся, невесту неневестная, зачинше сына от Духа Святаго. Радуйся, мати, в Рождестве и по Рождестве прибывшая Деву. Радуйся, одеяющего светом, яко ризою, пеленами повивавшая. Радуйся, млеком питавшая горнее и дольнее благодати своего питающего. Радуйся, на руку тебе носившая вседержителя. Радуйся о промысле все твари попечения имевшая. Радуйся, паче всех сына твоего возлюбившая. Радуйся, паче всех от него предвознесенная. Радуйся, честнейшая и славнейшая без сравнения всех небесных сил. Радуйся, превыше всякого создания. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. Избраннее от всех родов, Пресвятой Деве Богородице, явившей иногда клироку болящу, воеже исцелите его от болезни лютые, похвальное приносим пение. Ты же, яко всемилостивая владычица, яко имущая державу непобедимую, от всяких бед и скорбей свободины зовущие ти. Радуйся, благодатная целительница душ и телес наших. О Пресвятая Госпоже, Царица Богородице, выше всех небесных сил и святейшая всех святых, преподаем и поклоняемся перед всечестным и цельбоносным образом Твоим, воспоминающее дивное явление Твое болящему клирику Викентию, и с усердием молим Тя, всесильного рода нашего заступницу и помощницу. Як уже древле подала исцеление тому клирику, так и ныне исцели наши души и телеса, болезнующие ранами грехов и страстей многоразличных. Избави нас от всяких напастей, бед, скорбей и вечного осуждения. Сохрани от душепагубных учений и безверия, от льстивых и наглых нападений невидимых врагов. Подашь нам христианскую кончину, безболезненную, мирную, непостыдную, святых тайн спричастную. Исподоби нас на нелеприприятном судилище Христове, стати одесную всеправедного судьи и блаженный глаз его услышати. Придите благословение Отца моего, наследуйте уготованное вам царствие от сложения мира. Аминь.